Это у нас стандартный шпилец, ВС, DHL, Николаевич Максимов. Он подается вес тоже что-то такая. 182. Так, наконец-то подошли к DHL. Это у нас львишка. Пластик 24-го года КТМ. Вот такие. Прикольно. DHL CR150. Это ланчин. Это EBS. 43 силы, наверное. Капитета. Так, ребят. Новинка от DHL. Тут ланчин UK 250, что-то такое, непонятный. Сейчас подвеска какая. Слышишь? Тут каяба. Круто. Знаешь, сколько стоит? Да, друзья. Это ланчин, скорее всего. Да, ланчин.